Заря взахлёб деревню заливает, кукушка где-то вдалеке кричит, и вдоль дороги, песню напевая, мальчишка озорной босой бежит. И, вынув из кармана сигарету, что втихаря у деда стырил он, мечтает: вот я вырасту, уеду, построю я себе красивый дом. Я вырасту и голодать не буду, не буду видеть пьянок и дебошей, и научусь играть я на гитаре, ну а пока сыграю на гармошке. Бежит он и пока еще не знает, что впереди еще немало бед, что в ноябре придут к нему и скажут: прости, малыш, но мамы больше нет. Что прибежит к отцу, сбежав с детдома: мне плохо, папа, забери меня. И вдруг услышит голос равнодушный: не заберу, нет места для тебя. Оцепенев, мальчишка тихо плачет: я все равно отсюда убегу. Я буду сильным, не смогу иначе. Я все преодолею, я смогу. И наверху Всевышний тихо скажет: ты сможешь все, не унывай, сынок. Такой, как ты, рождается в столетие. Иди, родной, не бойся тех дорог. Когда заря деревню заливала, когда мальчишка песню пел без слов, еще никто не знал тогда, что это бежит великий Юра Шатунов.